Всех приветствую, меня зовут Ева. В прошлом видео я делала осеннего гномика, у меня там не сдалось с его сапожками, поэтому в данном видео я покажу, как решила их переделать. Вот такие колпачки у меня были. Я их делала следующим образом. Сложила пополам прямоугольный отрезок кожзама, прошила по краю, вывернула и снизу вклеила кружочек из кожзама. Вот здесь спереди я хочу нарастить объем ботиночку. Я для себя нарисовала шаблоны деталей, которые помогут мне переделать сапожки гнома. А это отрезок коричневого кожзама, на него я перевожу данные детали. Вырезаю их. Приклеиваю полукруглую деталь к торцевой части колпачка. Внутрь, для того чтобы сапожок держал форму, вклеиваю кусочек ваты. Подошва оказалась великовата. Намечаю контур данного сапога и излишки подошвы срезаю. Далее приклеиваю подошву. А еще подклеиваю с подгибом верхнюю часть данной обуви. Стыки прикрываю тесьмой. Сначала хотела использовать шпагат, но тесьма все же интереснее смотрится. А стыки на подошве прикрываю другой, более мягкой тесьмой. Она хорошо ложится и смотрится очень свежо. Отрезок тесьмы также приклеиваю и по верхней части сапога. Кроме того, клею декоративную заклепку и фиксирую бантик из шпагата. Он помог немного сбавить обороты нарядности ботинок. Ну вот, теперь сапожки мне очень нравятся. На ножках гнома они смотрятся великолепно. Кстати, тесьму я добавила и на колпак гнома, а также на рукавички. А еще сделала нос гнома немного темнее. Ну и ему в руки вручила мини-картину из сухоцветов. Ссылку на видео, в котором показывала, как сделать подобную большую картину, оставлю в описании. Мне будет очень приятна ваша поддержка в виде лайка данному видео и комментария под ним. Можно оставить просто смайлики. Я вижу все ваши комментарии, смайлы в том числе, и очень ценю такую поддержку. Спасибо вам. Обязательно берегите себя и своих близких. До новых встреч!